Здравствуйте! Сегодня обзор печки Костер Rain 16. Она удлиненная, с выносом через стену, то есть топится из комнаты отдыха. Смотрите, как она красиво смотрится. Стеклышко не коптится, как ни странно. За счет того, что она длинная топка, поэтому и работает это стеклышко лучше. Идем в парную. Сегодня был обзор и тестирование басты второго дыхания и нижнего притопа, прилива воздуха из-под печки. И мы заодно тестируем печку в нашей бане буханочка, печка Костер Rain. Так, что я скажу про Костер Rain. Полный обзор я делал в бане бочки. Есть здесь изюминка, это, так скажем, углубление под парогенерацию и вот такого плана поддавания. Выделяется из углубления печки пар. Он более мелкий, мелкодисперсный, так принято называть вроде бы. Печка за счет этого становится такая более гибкая. С меньшей температурой можно нагнать более жар, больший жар за счет вот именно влаговыделения, именно паром. Более гибкая печка получается, можно проветрить той же самой бастой, которую вот я показывал в начале видео, проветрить парную, то есть снизить температуру, а потом вот этим паром, парогенерацией нагнать здесь влажность, и будет здесь классно. Не будет, а есть классно. То есть печка зарекомендовала, я советую ее ставить пока что вот в нашей бане. И говорю пока что, потому что не стоит время на месте, есть и другие производители, но пока я не встретил ничего для себя более лучшего, более бюджетного и не тестировал там другие какие-то более лучшие печки. Меня все устраивает в данном и внешнем виде, и конструктиве. Данная печка сделана из котловой стали 4 мм, а верх сделан из нержавеющей стали. То есть свод печки, который больше всего подвержен прогоранию и нагреву, он сделан из нержавейки. По-моему, тоже 4 мм. Вот. Печка симпатичная, это тоже немаловажно. Поэтому сегодня мы греемся, паримся именно вот с этой печкой. Мне она очень приглянулась. И я думаю, что по отзывам наших клиентов мы будем продолжать их устанавливать. Вот, наверное, и все про печки Костер, именно про модель Rain и именно вот про парогенератор. Спасибо за внимание.